Ну, звуки, да, все увеличивается, увеличивается. Пока едем. Нам-то осталось вот немножечко, чтобы эвакуатор не вызывать. В итоге вот слева, как мы и думали, это стойка стабилизатора. Слева, и смотрите. Ну вот, даже имитация, смотрите. Удар происходит. Она и стучит, а резьбы там нифига Ну, уже сорвал нет. просто немножко резьбу, она вытянул, видишь, и вот он удар. Ну, естественно, все это можете поменять сами. Вот когда колесо стоит, да, видишь, смотри, уже опора, смотри, она вот. Да. Угу. Ну ладно, завтра вот уже поменяем. За нее. Ну все, открутили. Это теперь новое получается. Теперь, чтобы сначала нужно одеть верхнюю часть. Чтобы ее одеть, нужно сначала домкратом приподнять. Приподняли, теперь, видите, свободно можно одеть. Теперь приступим к нижней части. То есть мы опустим. Мужики, ну все готово. Вот, так что можете сами поменять. Мы сами первый раз меняли. Это, оказывается, не сложно же. Вот, сейчас проэкспериментируем. Стук пропал. Отлично. Задача выполнена. Так что, ребята, без ямы это можно поменять.